Новости, в общем, не из лучших. Во-первых, началом с того, что у меня поломался микрофон, но новости-то вам нужно рассказывать, потому что, несмотря на лето, хорошую погоду, технологии и совершенно не ждут, и там столько всего произошло. И приятного, и шокирующего. Слушаем, мы визионеры и не пропускаем важные события в мире технологий, в мире нейросетей. Окей, первая новость. Что у нас? Хорошая новость от Google. А именно призовой фонд $3 миллиона. И главным призом это редкая электрическая версия спорткара DeLorean 1981 года, как в фильме «Назад в будущее». И это все разработчикам, командам разработчиков за ваше приложение с нейросетями. То есть они это делают для разработчиков с использованием их Gemini API. Неважно, вы один индивидуальный разработчик, у вас есть команда, создавайте какое-то приложение с Gemini, с использованием API его, и у вас будет такая возможность выиграть такой вот приз. Там будут различнейшие категории, будут инновации, будут технологии и выбор пользователей. Например, за самое эффективное приложение получит $300 тысяч, за самое креативное $200 тысяч, и также будут награды за лучшее приложение для Android, веб-приложение и лучшее игровое приложение. И это все нужно подать до 24 августа, то есть у вас еще есть 2 месяца. Что я хочу сказать? Если вы разработчик, либо вы знаете разработчиков, но вы думаете, что, скорее всего, там будут одни топы, и вы как бы не хотите это сделать, сделайте. Потому что даже если вас не выберут в топы, ваше приложение как минимум кто-то другой заметит, потому что это приложение, этот конкурс будет смотреть инвестора со всего мира. Поэтому я бы, честно говоря, попыталась. Кстати, если среди нас есть разработчики, вы тоже можете написать мне на почту, и мы тоже вместе с вами можем что-то сделать. Поэтому напишите. Окей, вторая новость. Вторая новость уже не совсем хорошая. Я бы сказала, что после нее мне-то как-то не хочется больше использовать ChatGPT, а именно потому, что военные захватили OpenAI. Прямо в переносном смысле этого слова. А именно в OpenAI случился замена гендиректора по кибербезопасности, а им стал именно, на минуточку, генерал армии США Пол Нейксон. Сейчас зачитаю, кем он был ранее. Этот господин был директором АШБ, по сути, американского аналога ФСБ, глава киберкомандования США, руководитель Центральной службы безопасности, ветеран кибервойн. То есть этот человек знает о слежке абсолютно все. Кстати, известный разоблачитель Эдвард Сноуден уже сказал, что они буквально предали каждого человека на Земле. То есть они сняли маски, и теперь их детищу ChatGPT нельзя доверять. И тут не дело в том, что этот генерал смотрит на ваши переписки, а дело в том, что он может контролировать ответы чата GPT. То есть через вот это такое массовое оружие вам в мозги могут внедряться какие-то идеи на подсознательном уровне. GPT рискует стать информационным оружием массового поражения. Сейчас еще больше понятнее, почему ушел Илья Цуквер, это бывший гендиректор OpenAI. В общем, похоже, ChatGPT с этого дня не будет прежним, и, если честно, мне становится страшнее. Но хорошенькая новость. Claude, другая моделька, кстати, от бывших сотрудников OpenAI, у них новое обновление, Sonnet 3.5. И, кстати, по мнению многих людей с Твиттера, она сейчас лучшая модель существующая. Она теперь, во-первых, начала лучше работать в 2 раза быстрее, API ее на 80% дешевле, то есть вы можете подключать Claude к вашим приложениям, и вы за это не будете платить бешеные деньги. Плюс она теперь умеет видеть, слышать и распознавать как ChatGPT. Плюс у нее прокачанное написание кода и улучшенные навыки в математике. И у нее появилась новая функция артефакты. То есть вы теперь можете классно работать с кодом. Как это будет работать? Вы описываете Claude, концепцию сайта и просите создать базовую HTML-структуру главной страницы. Он генерирует этот код, и, например, вы теперь хотите добавить какой-то блок с отзывами. Вы в этом же окне пишете: слушай, а в этот код добавь теперь еще блок с отзывами. И он вам генерирует этот код и вставляет его уже в готовый код, который только что написал. Далее вы, например, можете попросить его сгенерировать CSS, чтобы посмотреть, как это будет выглядеть. То есть вы одновременно можете исправлять и видеть в коде все изменения. У Sonnet 3.5 есть бесплатная версия, но она с лимитами. Чуть-чуть строже чата GPT. Но, судя по таким новостям OpenAI, уже как-то хочется переходить на другую модель. Следующая новость у ТикТока. ТикТок внедрил новые функции ИИ. Кстати, кто не знал, у ТикТок уже есть типа а-ля такая ИИ-студия, где ИИ может вам помогать генерировать рекламы, может генерировать статьи, какие-то идеи для ТикТок-роликов. Кто не знал, можете воспользоваться, ссылочка будет в описании. Так вот, они добавили новую функцию, именно ИИ-аватары прямо в ТикТоке. Там будет 2 типа аватаров. Будет первое, это уже стоковые аватары, то есть они уже записаны на профессиональных людях, на актерах, и вам будут переданы права, то есть вы можете их использовать для своих реклам. Либо второй вид аватаров, а это кастомные аватары, которые вы создаете, например, аватара лично под свой бренд. Теперь аватар будет рекламировать ваш продукт. Как это будет работать? То есть вы загружаете
о вашем продукте информацию. Дальше аватар это может проговаривать и рекламировать. И помимо этого у них появилась функция AI-даббинга, то есть теперь ваши видео могут переводиться на 10 других языков. То есть это очень удобно, если вы что-то рекламируете, там, например, вы продаете товары в Европе, и теперь под каждую страну вы можете сделать рекламу на их языке. И мне понравилось то, что TikTok серьезно к этому подходит. И именно вот в этот и-проект они привлекают сейчас топовых креаторов, топовые брендовые агентства, чтобы улучшать эту модель и делать ее класснее, продуктивнее. То есть вместо того, чтобы раньше можно было нам таких хейгени генерировать, теперь, если вы делаете это для ТикТока, для того, чтобы продавать ваши продукты, пожалуйста, в ТикТоке это же создавайте. Мне кажется, что вскоре вообще вся реклама, хотя бы в ТикТоке, она будет уже с помощью и-аватаров. Хорошо или это плохо, пишите комментарии, но, к сожалению, мы к этому движемся. Следующая немного прикольненькая новость. Я хочу, чтобы, наверное, вы все ее протестировали. Это очень прикольно. Бывший инженер Снэпчата запустил свою социальную сеть. Что это социальная сеть? Немножечко смешно. Короче, это социальная сеть, где ИИ и живые люди вместе коммуницируют. Что это такое? То есть ты, как живой человек, можешь создать свою ИИ-персону, а-ля твоего ИИ-тамагочи, и он может сам потом генерировать посты, генерировать какие-то идеи. То есть он, как ИИ-аватар, будет просто вести свою социальную сеть. Это называется в их приложении бабочки, то есть ты создаешь свою бабочку, свою персону. Например, у них есть такая бабочка-столяр, которая хвастается своей новой работой. Или там есть бабочка SEO-коска из альтернативной вселенной, которая борется за то, чтобы хот-дог стоил не дороже $1,5. Такая бабочка там есть. В общем, Бай говорил, что задумался о Butterflies, когда заметил, что на рынке как бы не хватает креативности, как-то все скучненько, и он предложил такую идею, что ли, прикольно бы, чтобы люди и ИИ вместе взаимодействовали. И ты как бы смотрел, как ИИ размышляет, как ИИ думает, то есть чтобы это создано для того, чтобы люди больше стали понимать искусственный интеллект. Так что, если вам интересно пообщаться или создать своего собственного ИИ-бабочку, заходите, ссылочка будет в описании, тестируйте. Следующая новость. В июне, конечно же, мы поговорим про Apple, а именно Apple с OpenAI совершили такую коллаборацию года, где они на бесплатной основе, кстати, запартнерились, и теперь ChatGPT будет встроен в телефоны Apple. Это будет бесплатно, то есть вы сможете пользоваться чатом GPT в своем айфоне бесплатно, без регистрации. Оно также будет подключено к Siri, и там вообще просто возможности Siri теперь будут безграничны. Там на презентации показывали такую прикольную новость, когда ты Siri говоришь: слушай, когда приезжает моя мама, он ищет все переписки с твоей мамой и присылает тебе скрин ее билета, говорит: а, вот мама говорила, что она приедет такого-то числа. Но такая продвинутая модель Siri будет доступна больше к концу года, а пока есть другие функции, которые уже работающие. Уже можно взаимодействовать в заметках, там есть такой встроенный а-ля бухгалтер, например, вы с друзьями идете на природу, и вы решили скинуться на еду, на алкоголь, пожалуйста, вы это все пишете, прописываете, например, кто-то купил мясо, кто-то купил овощи, кто-то купил что-то другое, как это разделить, и все считает и говорит вам с человека нужно заплатить такую-то сумму. Помимо этого уже работает контроль глаз, не совсем корректно, но уже пользователи показывали результаты, где ты можешь глазами водить по экрану, нажимать на кнопочки, и оно уже нажимается. Не так хорошо работает, как они это показывали, но уже можете попробовать. Помимо этого, ИИ может еще сортировать ваши уведомления по степени важности. Можно будет генерировать тексты прямо в заметках. Можно будет генерировать картинки, например, поздравления вашим друзьям и отправлять поздравлюшки, да. Там они очень много чего внедрили, больше, наверное, 150 инструментов. Это видео не про Apple, можете посмотреть их отдельную конференцию, а так просто обновляйте и сами тестируйте, что там произошло. Следующая новость. Вот это очень интересная разработка Стэнфордского университета. Это, кстати, крутая разработка. А именно, разработка называется Human Plus. Что это за разработка? Это относится к сфере, на минуточку, домашних роботов, которых вы можете применять к быту. Как у них работает технология? Технология работает так, что ты как человек показываешь, например, как гладить. Ты показываешь движение, ты учишь, робот смотрит на это, у него есть специальные камеры, он это сканирует, он изучает твои движения, и потом это загружается в него, он обучается, и он может тоже гладить. То есть, по сути дела, это как бы роботы-помощники, вы можете их обучать своим навыкам, и они для вас будут полезны. Например, есть роботы, которые достают из посудомойки посуду, есть, которые гладят, есть, которые пылесосят по дому. И что самое крутое в этой разработке, то, что она находится в открытом доступе.
То есть код находится в открытом доступе, open source, и вы можете это использовать для своих проектов. Важно особенно то, что дизайн всего оборудования, он также находится в открытом доступе. Франкенштейн получается. У него руки от компании Inspire Robots, тело от Yun3 Robotics H1, моторы от Dynamic Cell и веб-камеры Razer. В общем, вот такой вот стартап очень интересный. По-моему, в будущем ты будешь обучать своего робота. Ну, мне кажется, в будущем это будет намного проще. Ты будешь просто уже брать кем-то запрограммированный робот и просто вставлять это в своего робота, и он это будет уметь делать. Ну, вот сейчас такое уже доступно. Следующие новости, которые мы можем использовать прямо сейчас, это Luma AI. Она выпустила новую нейросеть по генерации видео, называется Dream Machine. Видео очень получаются классными. Вот, посмотрите видео, которые сгенерированы там, и вы тоже можете это попробовать. Оно сейчас находится в бета-тесте бесплатно, поэтому заходите на сайт, он будет в описании, и тестируйте, создавайте видео для себя. Больше слов, я думаю, здесь не надо, потому что здесь просто касается вашего теста, результаты вы уже сами увидели. И следующая новость тоже про Runway Gen 3. Они выпустили новую модельку Gen 3. Она стала, конечно же, намного лучше, как говорят разработчики, все потому, что она была натренирована не на картинках, а на настоящих видео, где прям описывала, что происходит на экране. То есть она таким образом лучше обучилась. Соответственно, она будет лучше генерировать. Что там еще получилось? Например, там кисточка Motion Brush, такая кисточка, которой можно будет выделять объекты на картинке, и нейросеть потом их будет оживлять. Или, например, Advanced Camera Control, с помощью которых можно будет настроить положение камеры и получить прям эффект прохода прямо как в кино. Еще есть Director Mode, специальный интерфейс, где просто можно удобно настраивать все параметры генерации и сразу же видеть результат. Но самое крутое, что Gen 3, она сможет создавать реалистичных людей в видео. Причем с кучей разных эмоций, движений и так далее. И если вам этого еще мало, Runway будет предлагать еще услуги по интеграции и дообучению нейросети. То есть, если вы хотите, допустим, киностудию, либо делаете мультики и хотите прикрутить генерацию их к своему производству, ребята из Runway вам в этом помогут и научат ее на ваших данных. Вот это очень круто. На создание 5-секундного ролика уходит 45 секунд, 10-секундного 90 секунд. И пока доступ еще не открыт, но ей смогут пользоваться платные подписчики платформы, а это от $15 в месяц и от $144 в год. Вот, например, какие видео они показали. Следующее. Мои друзья мне сказали об этом рассказать. Сказали, что это просто гениальная, легендарная новость. Не знаю, как вам. Расскажу. В общем, заключается эта легендарная новость в том, что Google сделал настоящий подарок фанатам своей знаменитой игры в Chrome. И эта игра была выпущена в 2014 году. Ей даже посвящена отдельная страница в Википедии, на минуточку. И вот теперь вот этот легендарный динозаврик превратился в набор Лего. Они выпустили Chrome Dino и состоит из 233 деталей, стоит $40, и теперь вы можете его купить и построить себе такого динозаврика Dino. Оцените эту легендарную новость от 1 до 10, чтобы показать моим друзьям, насколько она легендарна. И последние две новости, это у нас про Яндекс и про Google. В Яндексе они тоже по-разному внедряют ИИ, и теперь есть такая функция, как поиск по фотографии. То есть теперь вы сможете найти просто любое нужное изображение среди ваших 1000 портретов, просто используя ключевые слова. И Google тоже вслед за Яндексом внедряют ИИ в свой поисковик, и теперь эта функция доступна всем. То есть вы теперь можете выбрать, когда вы что-то ищете, включить с помощью ИИ, и ответы теперь по поиску генерировал вам AI. В Яндексе эта функция была очень давно, а вот Google только что внедрил. Еще одна, кстати, новая рубрика. Я думаю, вы будете ей очень довольны. Называется она «Новое видео, которое я хочу, чтобы вы приняли и сняла». В общем, очень поступает от вас много запросов, и я решила дать этому шанс. То есть вы будете писать, какое видео вы хотите, чтобы я сняла, и я буду выбирать каждый месяц видео с ваших запросов. Одно видео будет посвящено именно вашему запросу. Например, хочу, чтобы ты сняла, как делать чат-бота на таком-то сайте, или хочу, чтобы ты сняла обзор платформы, либо хочу, чтобы ты сняла с кем-то интервью и так далее. В общем, пишите. Ссылочка на форму будет под видео. Ну а я уж буду выбирать, и ваше видео теперь будет на канале. Как вам новости? Всем прекрасного лета. Надеюсь, это видео было для вас приятным по слуху. До следующего видео, в следующем месяце будет очень интересное видео, ребят. Безумно интересно. Поэтому подписывайтесь, смотрите.